Привет, с вами Лена Бик. По вашим запросам я пригласила сегодня модель с вот такими длинными, шикарными, натуральными волосами. Если к вам приходит клиент с длинными волосами и ваше сердце уходит в пятки, то смотрите это видео, я покажу здесь, как проработать правильно наши волосы, какими стайлингами пользоваться и какие прически вы можете предложить вашему клиенту, чтобы они долго продержались и спать спокойно. Независимо от того, какую прическу вы собираетесь делать, вам нужно обработать волосы термозащитным спреем. Сегодня я пробую спрей Estelle. Он на водной основе, то есть без фиксации, но хорошо удаляет электризацию с волос. Волосы густые, длинные, тяжелые, поэтому нам необходимо их подготовить. Если вы начнете делать прическу без подготовки, то объем со временем спадет. Для подготовки я использую гофре и делаю легкий начес у корня. Обратите внимание, беру тонкую прядь, чтобы лучше ее начесать. Делаю легкую тупировку и беру гофре, двумя руками прижимаю силой. Если вы сделаете просто гофре, то будет видно рисунок от зубчиков, полоски. Чтобы скрыть это, мы делаем начес. После этого способа волосы будут пушистые, пористые, и вы можете делать все, что хотите. Я прорабатываю только макушку, потому что собираюсь сделать волну. Длина должна быть гладкая. Если вы хотите собирать пучок, например, текстурный с какими-то элементами, то можете сделать эту проработку для всей длины волос. Вам будет легче, ведь элементы поддаются легче с пористыми волосами. На такую подготовку у вас должно уходить 15-20 минут. Не тратьте много времени, потому что впереди у вас сама прическа. Затем я беру широкую расческу и счесываю все, начиная от кончиков, приближаясь к корням. Нужно удалить все запутанные волосы. И обратите внимание, какие сейчас стали объемными наши корни. Начинаю со стандартного деления от уха до уха и сзади добавляю примерно 2 см вперед, чтобы спереди было побольше объема. Отделяю первый пробор 2 см толщиной. Перед накруткой прорабатываю прядь лаком средней фиксации. Делаю легкий прикорневой начес. Накручивать я буду на плойку диаметром 25 мм. Я не взяла 32, потому что на 25, когда мы счешем волну, этот элемент станет крупнее. И также на 25 держатся волны лучше, особенно учитывая, что волосы у модели густые и длинные. Также на корни можно наносить пудру вместо лака. Пудра держит прядь крепче, жестче. Беру прядь, распыляю пудру и при помощи расчески делаю легкий начес. Легкий, но плотный, прямо к корням. Обратите внимание вот сейчас, сбоку вам покажу. Это очень важно. Есть объем. Всегда после начеса проверяйте, стоит ли у вас прядка или ничего не поменялось. Если она у вас лежит без изменений и объема не прибавилось, значит вы что-то делаете неправильно. Потренируйтесь на одной прядке, либо возьмите болванку и отработайте эту методику начеса четко. Здесь я пока тоже быстро промотаю эту накрутку, покажу на другой пряди, где будет вид поближе. Просто посмотрите, что я накрутила прядь и сразу фиксирую. Мне нужна фиксация, чтобы прядь была в этом положении и прогревалась дальше. Таким образом, длинные волосы будут запоминать форму лучше, и локоны у вас будут упругими. Итак, следующий уровень. И, кстати говоря, не нужно считать количество уровней, потому что у каждого человека он будет разным. От этого ничего не зависит.
Вам главное нужно брать толщину пряди примерно 2 сантиметра и не слишком узкую. Для локонов вы можете использовать узкие пряди, но для волны они должны быть широкими. Делаю прикорневой начес плотный. Видно уже, да, что объем прибавился? Вот сбоку, посмотрите. Перед накруткой не забудьте тщательно прочесать прядь, иначе когда вы будете распускать волну, она у вас может запутаться. А сейчас все внимание сюда. Смотрите, я беру плойку, щипчик у меня снизу, а диаметр сверху. И не отрываясь от пряди, накручиваю плотно на диаметр плойки. Если не влазит, могу немножечко подвинуть, чтобы вся прядь влезла. Закрываю щипчик и прогреваю эту прядь примерно 7-10 секунд. Могу вращать плойку вот таким образом, чтобы все торчащие волоски принимали форму волны. Но это не обязательно. Можете просто держать ее в одном положении. Держу плойку в горизонтальном положении. Отпускаю кончик и сбрасываю эту прядь на руку, на ладонь. Не отпускайте ее ни в коем случае, иначе она быстро развалится. Вам нужно зафиксировать ее. Я беру для этого невидимку. Можно, кстати, использовать специальные маленькие зажимы, но я обхожусь невидимками. Таким образом, шаг за шагом повторяем эти действия со всеми прядками. У многих начинающих ошибка в том, что они держат руку далеко от плойки. Здесь фишка в том, что вы должны держать плотно к диаметру, близко к диаметру. Не бойтесь обжечься. У вас должен получиться жгут, а не ленточная накрутка. Если случайно получилась лента, считай все, волна не удастся, нужно будет перекручивать. Поэтому, если вы новичок и сомневаетесь, получится у вас жгут или нет, ни в коем случае не начинайте накручивать всю голову. Сначала проверьте на первой пряди, на самой нижней. Возьмите нижнюю прядку, накрутите жгутом, потом откройте, сразу же откройте, посмотрите, получилась ли у вас волна. Если вы все сделали правильно, то вы увидите волну. Тогда можно продолжать накручивать всю голову, потому что это будет полный провал. Если вы потратите много времени, накрутите сразу всю голову, а затем при открытии окажется, что вы накручивали лентой. Поэтому лучше сначала удостовериться в правильности действий, а уже затем накручивать. С височно-боковой зоной мы поступаем точно так же, за исключением того, что здесь я плойку держу в вертикальном положении, чтобы завиток у меня шел от лица назад. А накрутка точно такая же. Делаю немножко прикорневого начеса для объема. Также лак на прядь расчесываю и смотрите, жгутом накручиваю всю прядь на плойку. От корней отступаю примерно 5-6 сантиметров. Не нужно, чтобы завиток шел сразу от корня. Обязательно какое-то расстояние нужно оставить. От корня. Если вам хочется создать больше объема у корня, вы можете прогреть начес при помощи плойки. Тогда он как бы запечется и точно никуда не денется. И я хочу показать вам, как выглядит подготовка перед голливудской волной со всех сторон. Вот, посмотрите. А в это время вы можете сделать макияж. Пока локоны остывают, можете заняться лицом, если вы визажист и стилист по прическам в одном лице. Теперь этап открытия локонов. Посмотрите, я открыла волну, и какая она у нас упругая. При разборе волны двигаемся в таком же порядке, начиная от самой нижней,
затем поднимаемся выше и выше. Плавно, аккуратно раскрывайте прядку. Можете использовать немного пудру, если нет, ничего страшного. Просто пудра в таком случае позволит вам не беспокоиться о стойкости волны. Волна станет жесткой вместе с этим стайлингом. Сейчас моя задача просто открыть все волны, помочь им не перемешаться, прям вот раскрыть. Если даже у вас волна немножко не совпадает, вот эти вот уровни, то ничего страшного. На финише мы будем их счесывать, и они должны попасть одна в другую. Аккуратно держу за кончик, открываю волну. Смотрите, чтобы при раскрытии у вас образовалась прямая плоскость. Сзади подначесываю, добавляю таким образом объема и пышности и раскрываю в сторону. Часто возникает такой вопрос, что делать с последней прядью на макушке? Стоит ли делать 2 прядки, либо одну, либо как-то подсчитать, какое количество волос должно остаться наверху и как ее накрутить. Так вот, я обычно оставляю на верхней части всегда либо 1, либо 3 прядки. Сейчас финишный этап, я пользуюсь спрей-воском, он помогает пригладить все пушки. Возьму гребень с широким зубом и начинаю прочесывать волну от самого верха. То есть я вставляю гребень и ловлю первую волну, придерживаю рукой, чтобы она у меня была четкая. И только потом спускаюсь ниже. По мере необходимости я добавляю воск, где это требуется, и расчесываю волосы вплоть до самых кончиков. Ну что ж, а теперь давайте раскроем височно-боковую зону. Я беру первую прядку, раскрываю ее, подначесываю снизу и распределяю, кладу прямо на плечо, так как эта часть будет лежать у лица. Конечно, при желании можно ее скинуть назад. И точно так же по такой технике я буду открывать все оставшиеся прядки. Если вам нравится более объемный вариант волны, то вы можете сделать такое раскрытие, как конечный результат, конечная прическа. Она у вас будет пышная, объемная. Самое главное, наша последняя прядь, которая завершает эту сторону. Я наношу только спрей-воск, без начеса. Проглаживаю прядь и раскрываю ее пошире. Она должна закрыть собой все предыдущие прядки. Здесь нужно приложить больше усилия, больше времени потратить на оформление этой части, потому что ваша клиентка будет видеть эту зону все время. В этом видео я не стала укладывать челку козырьком. Я сделала максимально естественный эффект, минимум объема. Если вы хотите узнать, как эффектно поставить челку, будь то локоны или голливудская волна, обязательно посмотрите вот это видео. Ссылка сверху,
а также в описании под этим роликом. Это еще не все. Смотрите, маленький секретик. Нужно поднять волну и сзади зафиксировать хорошо лаком. Прилепить все вот эти маленькие волосы, которые торчат. Это будет прочное основание. И прическа не будет цепляться за платье. Будет стойко держаться до конца вечера, а то и на второй день. Девочки, прическа закончена. Посмотрите, какая стойкая, четкая волна получилась. Я надеюсь, что вам все понятно. Если же нет, оставляйте вопросы в комментариях и оставляйте свои заявки на следующие прически.